Добрый вечер. Наверное, вы уже знаете, что произошло вчера на трассе между городами Бахмут и Константиновка. Сегодня же утром начальник полиции Донецкой области дал свою пресс-конференцию. Я бы хотел поправить полковника МВД и добавить видеокомментарий с его участием к вчерашним событиям. Впрочем, судите сами. Заблокировали дорогу в том числе и семи автобусам, которые двигались в направлении Курахова. А куда вы ехали? С Курахова. С Курахова. Да? А куда вас направляли? А приехали. А чтобы разблокировать Куваль. Ага. Чтобы шел нам чтобы шел. Со слов напавших, напавших и перекрывших дорогу, в этих автобусах находились так называемые тетушки, которые прибыли с Курахова для деблокирования железнодорожного периода. Женщины в машинах, дорогу. Доброго дня, я журналіст. Підскажіть, будь ласка, не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виставити? Хлопці, нормально. Ну, я журналіст, я не, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя? Народ, мы же все украинцы, чему вы ховаете? Я хочу обратить внимание, что для полиции Донецкой области неинтересно. Тетушки. Я делаю заявление, что в автобусе есть оружие. Полиция не реагирует. На машинах находится оружие. Вы Мне было принято решение, я дал указание, непосредственно находясь на месте, разблокировать дорогу. Раскрыть дорогу, перекрыть, забрать всех людей с дороги. Дома -дома. Люди были все установлены. Все люди, ни одного человека не оказалось из контролируемой части нами Украины, здесь в Донецкой области. Все... Никого из нашего региона, все не местные. Что-то знакомое. В 2014 году так все начиналось. Все люди с различных областей Украины, порядка 28 человек, среди них есть как ранее судимые, так и лица без постоянного адреса проживания. Подумайте, что вы в первую очередь украинцы. А потом вы уже так полицейские. Что ты делаешь? Стреляй, Украина! Дай мне флаг сюда! Вперед! В настоящее время по факту использования спецсредств полиции назначено служебное расследование, будет проведена полная проверка. Материалы будут направлены для принятия решения и изучения всех материалов в областную прокуратуру Донецкой области. Донецкая полиция отличается от всех других. У нас большая часть сотрудников прошли серьезную подготовку, большая часть сотрудников проходили, принимали участие активно в боевых столкновениях с боевиками, и довольно сложно потом этим людям объяснить, сдержать себя и не вспылить, дабы не угомонить вот этих людей, которые оскорбляют. Довольно прискорбно было вчера случай непосредственно с моим участием. Один из одних из людей, жителям Донецка оккупированного. Александр Владимирович. Деда, житель города Бахмута, коренной, Вся. который все время пытался говорит, мне так хочется ваш товарищ генерал ударить. Поэтому я, как меня учили в детских, с детских лет, так и поступил. Я вам поставил счет. Вам стыдно, а, а вы стыдно, ну, чтобы, да, помогает, вы разрешаете, чтобы да? это есть. Да. <связать> ну, попросил ты, ты человек. человек. Ты попросил. Человек. Ты разрешил. Прилюдно. На камеру зафиксировано. Вы разрешили. Который он не захотел. Но вопрос открытый. Я данного гражданина, конечно, прощаю, потому что я ему разрешил это сделать. Нет, это и есть, Да ничего. Да, ничего. А, ничего. В следующий раз я тебя ударю. Жди ответ. Я, я разрешу, да? Жди ответ. Ну вы же разрешили. О, ну чего вы? Ты, ты. Я что понимаю, то